Мы наблюдаем с представителями ОБСЕ прямое доказательство присутствия российских войск на Донбассе. Очень редкие кадры. Господи, это же отставной полковник ГРУ. Что мы видим? Огневая засада. Территория противника. Смотри, компьютеры Компьютеры, да. Спрятался за складками местности. То есть трава, бетон, стоит системный блок и за ним разведчик. Противник ни за что не догадается.